Этот парень придумал нечто, что переворачивает представление о транспорте. Пока все тратят тысячи на красивые машины и мотоциклы, он собрал в своем гараже одно единственное колесо. И это не просто игрушка. Оно разгоняется так, что позавидует любой байкер. Он мчится по улицам, лавируя между машинами, делая трюки, о которых мотоциклисты могут только мечтать. Прохожие оборачиваются, снимают его на телефоны, а он лишь улыбается и продолжает удивлять город. Кто знает, может, именно за такими машинами будущее.